Леха, мы договорились, что я ее ем. Я хочу собачку попробовать. Просто вот так! На нос чешется. Ну все, почеши, хватит, все. Все почесала. Всем привет! Мы на канале Капелек. Меня зовут Леша. А меня зовут Даша. У нас сегодня новое видео с пироженками. Итак, ребята, давайте с вами сыграем теперь в интересную игру. Я буду задавать вам вопросы, а вы будете отвечать и находить животное, которое у нас осталось из пирожных. Давайте? Да! Круто! Итак, Даша, давай по старшинству первый вопрос тебе, но он будет очень тяжелый. Итак, птица, которая не умеет летать, живущая в Антарктиде. Это пингвин! Да, точно! Дальше вопрос. Дальше Леша вопрос, подожди. Итак, Леша, следующий вопрос тебе. Итак, как называют детеныша курочки? Цыпленый. Правильно! Итак, следующий у нас вопрос. Дашка, тебе будет, наверное, один из самых сложных вопросов, который сегодня только есть. Я думаю, ты не отгадаешь. Так. Итак, животное, которое дает нам молочко. Это коровка. Вот такая вот у нас коровка. Леха, следующий вопрос тебе. Давай. Маленький, колючий, на лужайке. Это ежик. Молодец! Вот такой вот у нас ежик. Я его хотела съесть. Вот такой вот у нас ежик. Я его потом обязательно съем. Даже цыпленочка. Итак, Дашка, вопрос тебе. Самая большая в мире кошка. Амурский тигр. Вот Точно! Вот такой вот у нас амурский тигр. Ты ее потом съешь? Леха, они плавали по морям и грабили судно. Пират! Да, точно, пираты! Я хочу так они сейчас тоже существуют. И пираты. сейчас существуют пираты? Да. Где? Плавают по морям. Точно? Так нам, значит, надо будет страшно нам будет плавать по морям. Может быть, не будем туда никогда? Потом дайте мне съесть. Так, осталось у нас всего 3 вопросика. Угу. Дальше у нас вопрос к Дашке. Это животное живет в Африке и имеет самую длинную шею в мире. Это жираф. Вот такой вот у нас жираф. Леха, ну тогда давай вопросик тебе. Маленьким похоже на тебя. Это маленький малыш Леха. Как нет, да? Показывай его. Показывай себя. Себя-то покажи. Вот, ты что там у него съел? Ушко съел или что? Ушко. Соску. А давайте теперь последний вопрос. И здесь, кто быстрее на него ответит. Так. Маленькая черная ягодка. Я первая. Точно. Я Ну, я первая. думаю, здесь было и общее. Не, Я я думаю, вы сказала, вместе. А он начал говорить. Сма, Родин, ну вы вместе сказали, поэтому... Я начала раньше, поэтому я Все, мы разгадали всех животных. И как вам сегодня понравилось видео? понравилась. Так, А это вопрос успеешь? нет. Потом. Что вы должны сказать в конце? Попрощаться? Подписчики, если вы хотите увидеть следующие серии, то ставьте лайки и нажимайте на колокольчик. С вами была Даша и Леша. И всем пока! Вы были на канале Капелек. И всем пока! Давайте еще раз только вместе. Да, мне неудобно. Один говорю